Друзья, всех приветствую на своем канале Дом и ландшафт своими руками. Меня зовут Александр. Облицевал вокруг вот так камин. Сейчас света много, поэтому камин не очень ярко горит. Я бы хотел с вами поделиться своими мыслями по поводу камин в интерьере, камин в доме, камин в квартире. Что можно сделать, как можно сделать. Ну и, конечно же, вкратце расскажу, как сделал я вот конкретно вот этот камин. Облицевал его. В любом интерьере камин, конечно, он придает какую-то изюминку интерьеру. Но, скажем честно, чаще всего камины ставят в домах. В квартирах тоже есть любители, которые могут поставить. В принципе, я думаю, что есть множество решений каких-то, но для этого должны быть такие большие размеры квартиры, потому что камин занимает определенное место. Хотя вот у меня, допустим, он здесь стоит в углу, и поэтому этот угол, ну что вы тут можете поставить? Цветок, еще что-то. А вот когда такая интерьерная группа стоит, то в принципе оно придает какой-то изюминку всему помещению. Поэтому я считаю, что во многих местах можно сделать какие-то варианты камина. То есть камин бывает настоящий, бывает псевдо такой камин, который делает имитацию огня, который красиво вроде бы как смотрится. Настоящий камин, конечно, это огонь, это живой, это запах. Ну, не все хотят в своем помещении, а тем более в квартире, так это вообще редко делается. Во-первых, это реально грязь, потому что надо постоянно приносить дрова, от них все-таки мусорно. Это дым, все равно, когда ты распаливаешь камин, какой-то дым идет. Поэтому не все хотят делать. У меня вот в деревне сделан камин на дровах. Он несет функцию и отопления, и красоты, поэтому он как бы тут в теме. Но здесь он мне не нужен, поэтому я захотел чисто вот для интерьера сделать, как будто у меня есть камин. В темноте сейчас света много, потому что это уже ночь, вернее вечер, поэтому света много, камин не так ярко, потом я выключу свет, посмотрите, как вот он смотрится в интерьере, когда идет огонь. Вот если мы делаем псевдокамин, я советую многим, если у вас позволяет место и какое-то место в помещении пустует, не знаете, чем занять, это очень интересный вариант. Допустим, вот у меня это камин, который, в принципе, несет две функции. Это в темноте мы смотрим на огонь, здесь есть звук, он так подтрескивает, да, и здесь есть функция обогрева. Я нажимаю, открываю панель управления. Нажимаю, температуру могу тоже выставить. И, в принципе, отсюда вот даже он двигается вверх-вниз и идет тепло. То есть, ну, можно, в принципе, если у вас там электричество не очень дорогое, ну, где-то он 1,5 киловатта, но очень прилично обогревает помещение. Хороший вариант для квартиры, когда вам надо дополнительный обогрев. То есть вы делаете и красиво, и в то же время вы можете нажать на кнопочку, вам не надо обогреватель. То есть здесь стоят приличные тены, и он так довольно прилично обогревает. Я, честно сказать, редко этой функцией пользуюсь, потому что как бы у меня есть возможность увеличивать, уменьшать отопление в доме и так, котлом. А так, в принципе, для квартиры хороший вариант. Вот угол заняли, надо вам подогреться, сели, телевизор включили, рядом с телевизором, и у вас дует обогрев. Очень хорошая функция, надо ее, в принципе, использовать, если вам, конечно, надо. Потребление, как я уже сказал, где-то до 3 киловатт у разных бывает каминов. Наверное, у самых маленьких 1 киловатт в час, у самых, наверное, больших, наверное, 3. Может, бывает и больше, я не обращал внимания. Ну, 3 киловатта это уже за глаза, это он очень хорошо греет. Значит, по поводу настоящего камина. Чем отличается, в принципе, вот такой псевдокамин от настоящего? Ну, мы понимаем, огнем все то. Но по стройке, конечно же, для настоящего камина нужен большой фундамент и желательно такая надежная труба. Как по мне, то все металлические сэндвич-панели для труб я бы не использовал ни в квартире, ни в доме. Для меня безопасность важнее, и мне кажется, что это не очень безопасно. Все-таки как-то сыграл дом, сэндвич может разойтись, поэтому я бы не использовал, а использовать тяжелые материалы типа кирпича, типа блоков керамических, они очень много весят. Поэтому вам надо такой
чтобы вот это все поставить, через крышу пройти, это много денег стоит. Поэтому такой проще. И обогрев есть, и какой-то огонь, грязи нет. Ну, есть свои прелести, короче. Вот в этом месте я сделал таким образом, потому что у меня вот из таких столбиков, они не только здесь, в интерьере, я решил обыграть интерьер вот такими столбиками. Из чего это можно сделать? Мне очень интересовало именно каменные столбы. Ну, как вы понимаете, такой камень, который где-нибудь в Италии берут, да, он такой песчаник, красивый, и сам натуральный камень довольно дорого. Поэтому мы исходим из того, что это должно быть красиво и дешево. Вот это у меня дешево я сделал, да. Камин там стоит сколько-то, не сильно дорогой он. Остальное все своими руками. И из подручных материалов, скажем честно. Так вот, смотрите, чтобы вот это вот выглядело как камень, я использовал здесь блоки. Каждый блок, я нарезал блоки и делал со своим каким-то рисунком. Вот каждый блок со своим рисунком. Это придает такое ощущение, что это разные камни. Ну, мне нравится. Вот с виду это получается очень симпатично. Все вот эти колонны, которые там древнеегипетские, везде, которые применяют, они в принципе похожи друг на друга. То есть это какая-то ровная часть внизу, и вверху как бы крыша, такая крышка. Она должна чуть выступать. И получается какая-то законченная вот колонна. Так вот, у меня идут эти колонны, видите? Я решил так сделать. Между ними вот светильники. Светильники, кстати, тоже AliExpress. Я покупал их там недорого. Хотя эти не сильно дешевые, но все можно купить в AliExpress, если подумать. Поэтому это тоже недорого. Значит, вот эти вот блоки. Я сложил две колонны. Потом я сложил внизу из них. И здесь просто поставил опалубку и залил такой подиум. Этот подиум, в принципе, может выдержать много. Но здесь имейте в виду, что вот эта вот часть, она же на нем висит, на этом подиуме, как бы тут. Поэтому вот я один раз залил, в эти блоки вставил, то есть на блоках еще держится. Вторую часть залил. Я так просто простенько расскажу. Кто знает, как это все делать, поймет, просто посмотря на картинку. Кто не знает, все равно вы сами, скорее всего, делать не будете. И потом наверх опять же блоки. Сама конструкция очень тяжелая. Тут можно было как бы и настоящий камин поставить, трубу вывел туда дальше. Ну, как я уже сказал, это дополнительные расходы, и мне это просто не надо. А такая композиция, вот как вы видите. Кому нравится, кому нет. Я знаю, что многие скажут, нам такое не надо. Ну, все в разных условиях, ребят, мы живем. Кто-то хочет такое, кто-то хочет другое. У меня, допустим, все в белом интерьере. Я хотел в светлом сделать. Некоторые люди любят такой темный интерьер, золото. Мне хотелось наоборот, такое нейтральное, чтобы оно вот по жизни мне не надоедало. Поэтому у меня в светлом тоне. Так вот, чтобы вот это вот все гармонировало, вот эти части, вот раз, два и три, видите, у меня сделано, сейчас поближе камеру поднесу, сделано под мрамор. Это венецианская штукатурка, это бетон шпаклюется и делается под мрамор. Оно выглядит как вот гладенько, как будто мрамор. Вот это все. Потом наносится венецианская штукатурка белого цвета, все затирается, и наверх уже наносится рисунок. Надо руку набить, много очень есть в интернете, как это делается, саму венецианку. Интересно получается, но немножко руку набить. Там надо шпателем тоненький слой шпаклевочки этой венецианочки наносить, затирать. И потом наверх это все покрывается уже таким воском. И оно начинает блестеть, как мрамор. Чем я покрывал вот эти вот вещи? Есть краска такая, она серебристая, перламутровая называется. Я думаю, что многие производители ее сейчас делают. Это как бы раньше была проблема, а сейчас я это делал, нашел просто эту перламутровую краску. Я пробовал разные варианты. Вот красиво получилось именно чистый перламутр. Когда им покрываешь, во-первых, он получается такой блестящий, переливается. Он похож вот под мрамор. Мрамор и перламутр. И с другой стороны, вот этот вот перламутр, он такую защитную функцию очень хорошую. Хотя вот эти блоки шероховатые, но здесь их можно тереть, мыть.
он с лаком идет. И вот этот лак и блестит, и вот смотрите, вот стоит, и ничего вот не теряется, этот блеск. И можно помыть. Пропылесосил, потом помыл. Тоже удобно. Ребят, надеюсь, видео вам было полезно. Может, кто-то возьмет эту идею. Кто не понравится, ну, ставьте свои лайки, дизлайки. Кому нравится, кому не нравится. Всего вам хорошего, удачных, интересных каких-то решений в доме. Ну и самое главное, чтобы у всех было здоровье, мирное небо над головой. Все, ребята, всего вам хорошего, до следующего видео.